Набережно-Челнинский молочный комбинат «Просто молоко» возглавил Фархат Латыпов. Напомню, с начала 2015 года он занимал пост заместителя генерального директора по эксплуатации особой экономической зоны «Иннополис». До этого четыре года он был руководителем набережно-челнинского исполкома. Не исключено, что в скором времени должникам вернут водительские права и разрешат выезд за границу. Правда, коснется это далеко не всех неплательщиков, а лишь тех, кто не уклоняется от погашения задолженности. Соответствующий законопроект подготовил член Комитета Госдумы по энергетике. По мнению автора проекта, нарушением является не наличие долга, а уклонение от его уплаты. Если должник регулярно частями погашает задолженность, то подобные меры применяться не должны. По итогам 2015 года татарстанские приставы вернули банкам 2 миллиарда рублей от задолжавших заемщиков. Причем лишь 15% от общей суммы были возвращены добровольно. В настоящее время на исполнении в подразделениях судебных приставов находится около 100 тысяч исполнительных производств, а взыскание долгов в пользу кредитных организаций. Общая сумма долга составляет около 30 миллиардов рублей. Правительство России совместно с ресурсом ВКонтакте запустит на базе социальной сети платформу по взаимодействию федеральных и региональных властей с населением и бизнесом моногородов по вопросам их развития. Выбор популярной соцсети первый вице-премьер Игорь Шувалов объяснил попыткой сэкономить на создание отдельного ресурса. Примечательно, что будущие специалисты пройдут обучение в Сколково. На эти цели будет выделено до 2 миллиардов рублей.